стоит брать или не стоит? Конечно, стоит. Он сейчас ездит себе, убирает. Вот, и одно чистое, водичка чистая, конечно, из-за фильтра. Вот, и плюс еще одно чистит. Поэтому, конечно, стоит. ZX100 это самый оптимальный робот-пылесос, который стоит покупать. Вот, а если сравнивать с ZX50, ZX50 он дешевле, но не стоит его покупать. А этот при условии, что у вас фильтр на 6000 литров, не меньше.